Мы себе цель и движению вперед. Мы постоянно ищем новые медицинские технологии, которые нам еще предстоит освоить в полной мере. Сегодняшняя конференция посвящена высокотехнологичным, прицельным методам лечения пухолей. Очень важно, вы знаете, процент сегодня больных с этими заболеваниями с каждым днем растет. Мы успешно оперируем на образование головного мозга органов мочеполовой системы, внутренних органов. Но одной только операции чаще всего недостаточно. Требуется радиохимиотерапия, которая наряду с высочайшей точностью, надежностью и большой силой воздействия на опухоль должна обладать еще и минимальными вредоносными влияниями на пациента. Я уверен, что проводимая сегодня конференция многое нет и послужит реальным стилом для развития в регионе и в стране современных методик лечения опухолей. Мне очень приятно, что с нами коллеги, которые уже занимаются этим проблемами давно, имеют громадный опыт и хотят с нами поделиться. Я с удовольствием предоставляю слово нашим турецким гостям, профессору СВМР. Onkoloji üzerine çalışmalardaki biraz bilgiler var. Ben de İngilizce konuşayım da bilgi altına şey diyeceğim. Good morning. Uh, first of all I would like to thank uh, professor and uh, Mecniko Hospital to have us here. Uh, we are from Turkey, Istanbul. Uh, I'm a medical oncologist. Uh, cancer is one of the important health problems in in the world. there are 12 million cancer patients every year in the world. ukraine also has many cancer patients every year and the treatment and diagnosis facilities are increasing rapidly. so the uh, success rate is increasing. of course, technology is helping us a lot in treatment of cancer patients. Uh, and i <laughs> hope we can uh, Координировать, сом, или кооперировать, э, сом касательно в Украине и Турции вместе. Далее я хочу предоставить слово нашему профессору Меричану. Он является нас... а переводом. Перевод обязательно, нужен? А, а у, да, у вас да, снизу титры но... не идут? Хорошо, ладно, я этот перевод обскис. И, пожалуйста, в докладах тоже просим пересразу перевести. Предложение сказал. На данный момент онкологические заболевания являются заболеванием века, и на данной сфере в нашей клинике разрабатываются новые методы лечения. Мы будем обмениваться опытом, протоколами лечения в данной сфере с клиникой Мечникова, с врачами из клиники Мечникова, и надеемся, что получим положительные результаты. Далее я хочу предложить слово нашему профессору, другому профессору по лучевой диагностике, а также по радиотерапевтическим э, направлениям, профессору Меричу Uh, some new technologies, new machines in our country and also in our hospitals. And I think we have to share or, uh, our uh, uh, technology, knowledge and experience also in the neighborhood uh, manner with the other countries so, and maybe also with Ukraine. In our clinic, at лечение опухолей лучевой терапии. На данный момент очень много новых оборудований, которые мы тоже испытываем, и получаем довольно-таки положительные результаты. И я надеюсь, что наш обмен опыта принесет большой результат. В чем заключается эта лучевая И чему вы будете Что есть, чему у вас не отличается от липки старости? Я точно не знаю именно какими оборудованиями вы пользуетесь на Украине, но могу сказать, что за исключением протоновой терапии, то есть именно направление протоновой терапии, все типы лучевой терапии на данный момент у нас в клинике есть. То есть это даже я вам так скажу, на данный момент у нас даже есть интераперативный оборудование, которое при открытых операциях может сразу облучать то есть остатки опухоля. Ну, естественно, среди, э чего, чубин, среди, э среди э наших оборудований, которыми мы пользуемся, это радиохирургия тоже, которая делает операцию без разреза, без крови. Это гамма-нож, это кибернож. Недавно мы приобрели новое оборудование, которое называется трубин. Сколько операций проводится в среднем, там за год, за месяц, в день? Установка гамма используется в основном только в нейрохирургии, касается только именно головной области. Переписать В течение буквально часа или полтора часа можно полностью завершить операцию где-то в день 5 операций получают, в месяц около 60, а в год это тысячу, тысячу с лишним. И, естественно, пациент в тот же день может выписываться <coughs> с клиники и уходить домой. Сколько вообще остро в Турции стоит проблема онкозаболевания? Сколько людей этим страдают? Насколько это своевременно и правильно диагностируется? Türkiye'deki kanser hastalığı, hastalığının oranı ne kadar böyle buna bir teşhis konulmuşunun doğru oranı var mıydı? Yani doğru oranı var mı? Yani oranı var mı şimdi? Türkiye'de yaklaşık 150 bin В год около 150 тысяч пациентов диагностируется именно по онкологии. А около 350-400 тысяч пациентов, которые стабильно приходят на лечение. Естественно, каждый год oran artıyor. İstisna kaçtı bu yıl? что количество пациентов растет, это именно из-за того, что у нас идет правильная диагностика онкозаболеваний. И, и в основном основном, большая процентность у женщин – это рак груди, молочной железы, а у мужчин – это рак nas медики Турции шагнули вперед в смысле и диагностики, и успешности лечения онкозаболеваний. Peki e, şöyle bir ifade bulunabilir misiniz yani Türkiye hem e, erken tanı hem tedavide onkolojide ileride giden ülkelerden birisidir. E, evet bunu söyleyebiliriz. E, özellikle son 10 yılda e, hem Sağlık Bakanlığı'nın hem de özel sağlık kuruluşlarının katkısıyla e, önemli oranda gelişmeler oldu Мы можем подтвердить, что да, мы являемся тоже одним из лидирующих стран, которые занимаются лечением онкологических заболеваний, потому что за последние 10 лет Министерство здравоохранения и частные университеты очень много вложились в эту сферу. Ну, здесь мы не можем утверждать, что в, каждой, в каждом регионе это так, потому что все-таки в миллионниках, в то есть в городах, где население миллионы больше, это более развито. Что считаете своей самой главной заслугой, так сказать, гордостью, э и о которой Вы можете заявлять вот на таких подобных конференциях и форумах, которые пройдут сегодня? То есть Вы приезжаете в какую то страну и говорите, вот мы фактически первым в этом, например. Там. ile ilgili söyleyeyim. eğer bir teknoloji kullanıma geçtiyse Batı ülkelerinde aşağı yukarı eş zamanlı ülkemizde de kullanılıyor. Ama yepyeni bir şey yaratmak ya da yeni protokoller oluşturmak veya da böyle çok büyük keşiflerde bulunmak gibi iddiamız benim şahsen bizim branşçıyım. Ama uygulamada yani Batı'nın şeyinde çok... Eğer <laughs> Сказать, что да, мы можем э, что-то новое внести, это нереально, потому что данные разработки длятся годами. И мы, естественно, совместно с другими европейскими странами, с другими университетскими клиниками тоже сотрудничаем в этом плане. Где получают образование он которые работают работает в Турции? В Европе, я правильно понимаю, или нет? Türkiye'de mi yoksa Avrupa'da mı? Nerede devam ediyor? Temel tıp eğitimi Türkiye'de yeterince kaliteli bir şekilde hani neredeyse küçük, küçük şehirlere kadar verilebilir hale geldi. Tabii ki problemleri olmak yoktur. Ama üst ihtisasta yani e, branşlaştıktan sonra e, sadece Türkiye'deki şey yeterli olmayabiliyor. Bu yüzden de genellikle kısa ya da uzun sürede yurt dışı deneyimi mutlaka ekleniyor. Yani. Дело в том, что именно медицинское образование получает в Турции, но дальнейшая специализация после того, как выбирают свою специализацию, естественно, получает это или Европа, или Америка и тому подобное. Но, естественно, не все врачи, те, которые могут себе позволить, те, которые на самом деле хотят достичь более высоких знаний в данной сфере. А как часто вы принимаете участие в таких конференциях, как сегодня например, в одиночку? В таких конференциях мы участвуем фактически в месяц два 3 раза по всем странам России и СНГ. К нам очень часто отправляют запросы. Мы работаем на уровне Министерства здравоохранения тоже. Ну, это, я еще раз повторяю, это регион России и СНГ. Ну, правильно я понимаю, ну, главная суть таких встреч это не то, что вы приехали, чего-то научили, чего-то научили, у кого-то научили. Это обмен опытом, это технология общения. Это обмен общения. Это мастер-классы, которые можно проводить в онлайн-режиме. И, помимо этого, это дальнейшее, если э, нужно именно обмен, не только обмен опытом, но и переквалификация врачей, которым э, именно нужно научиться чему-то новому. В этом плане мы все относящийся к онкологии, ну, как к медикам. Сейчас в нашем регионе активно развивается проект телемедицины в Украине в целом. Насколько телемедицина развита в Турции? В Турции она очень сильно развита. Mm. Можно, а да, да, даже... чтобы кто-то вот ответил извините. Я являюсь региональным а директором. Я поняла, данной клиники. Все эти дела провожу. Очень очень часто мы проводим, у нас довольно-таки развито, мы напрямую ведем трансляции с операционного блока, и не только в конференц-залах в своей клинике, но и в другие страны тоже. А вот консультация пациентов через скайп, да, через интернет? Проводится, проводится, проводится именно телеконференция, то есть собираются врачи, консилиум собирается у нас, консилиум собирается в другой стране, это может быть любой город, любая клиника. И они ведут, именно консультируют, проводят э, свои конференции по поводу данного заболевания или данного пациента. Мы это довольно-таки часто Спасибо. делаем. У вас это уже давняя практика? Это или? у нас давняя практика. Последние 10 лет мы практикуемся так. Спасибо большое. Пожалуйста. Скажите, пожалуйста, насколько важна сегодняшняя конференция для наших врачей? хочу сказать, что, в общем-то, лечение онкологических больных вот, на данном этапе практически одинаково во, всем, во всех регионах мира. Дело в том, что основным методом лечения является хирургическое. То же самое и в нашей стране любой хирургический любую патологию можно вылечить хирургическим методом. Но будь хоть 7 пядей во лбу хирург, тем не менее, во время операции обязательно идет Оставляются раковые клетки в ране. и поскольку это травматическая операция, они разносятся по всему организму. Поэтому одно хирургическое лечение не является окончательным, и поэтому в всех странах мира используют комбинированное лечение. Это лучевая терапия и химиотерапия. Мы то же самое используем. Чем мы отличаемся, допустим, от э, товарищей, коллег, которые приехали к нам, так сказать, и поделиться своим опытом тем, что у них они более оснащены. То есть мы лечим в нашей стране. Тоже есть те же линейные ускорители, только мало. Есть же гамма-нож, то есть кибернайф в клинике Спиженко. И то же самое в перспективе имеется установка протонов в Донецке, предполагается. Так что, в общем, таким набором мы все располагаем. В клинике нашей, в больнице Мечникова, используются методы химиотерапии, причем достаточно новый для Украины метод химиотерапии, как селективная с эмболизацией химиотерапии при заболеваниях там, гортани, опухолях и так далее. То есть, в принципе, методы лечения Наши практически не отличаются, но у них больше опыт и больше у них э, лучше оснащены в плане количества. У нас в Днепропетровске тоже уже сейчас поставлен э, линейный ускоритель в областном онкологическом диспансере, который э, уже вот-вот уже будет запущен и будем лечить. Так что э, в этом плане мы можем только поприветствовать наших коллег в связи с тем, что у них больший опыт. И не все области э, нашей страны обладает вот тем оборудованием, которое имеет они. Чем полезна будет именно эта конференция? Вот эта конференция как раз будет полезна тем, что, во-первых, они поделятся опытом, это раз, а во-вторых, я думаю, вы знаете, в онкологии то, что хирурги – это ну, люди, это, которые считают, что заслуга в лечении именно им принадлежит. А вот эта конференция как раз будет полезна тем, что хирурги, которые не онкологи, поймут то же самое, что лечение онкологических больных, оно эффективно тогда, когда будут вот, принят, при, применены несколько методов, и лучевой, и химиотерапия. Недаром у нас в стране существует 208 приказ, по которому только консилиум в составе трех человек, радиолог, хирург и химиотерапевт, определяет лечение больных. То есть это обучение и радиологу, и полезно для врачей других специальностей хирургов.